Они не хотят обсуждать проблемы при посторонних. Еще и сидят, ужинают, будто ничего не произошло. На самом деле, они демонстрируют мне, что я, дескать, не могу быть даже дальним родственником. Только и всего. Не бери в голову, Илмаз. Не обращай внимания. Скажи спасибо, что ты не один из них. Забудь. Да, пожалуй. Ты говорила, что у тебя есть план. Не бери в голову. Тетя забронирует отель. Мы все решим без проблем. Сынок, не пей эту гадость на голодный желудок. Садись, перекуси что-нибудь, садись, а потом поедешь к жене. Юсуф сегодня останется здесь, тетя? Почему это? Результат вчерашних событий налицо. И я, отец, дежурили возле тебя. Вы с Хавой словно две пороховые бочки. Неизвестно, кто взорвется первое. Неизвестно, кто кого съест. Я разве не прав, отец? Мехмед прав, невестка. Мы вчера никак не могли сбить тебе давление. Я очень боялся, что с тобой что-нибудь случится. Хасан, любой бы разнервничался. Я что, должна отступить? Так пусть Юсуф этим вечером останется здесь. Полагаю, невестка Баде отнесется к этому с пониманием? Да, он прав. Я беспокоюсь за вас. Я не поеду. Сынок, ты сам только что слышал. Они говорили о медовом месяце. Пусть уезжают. А потом мы обязательно что-нибудь допридумаем. Медовый месяц. Простите. Слушаю. Ты дома? Дома, но новости плохие. В смысле? Твой муж сегодня останется здесь. Потому что он будет волноваться за мать, если уедет. Ты видишь, он даже мать, с которой не в ладах, не может оставить и приехать к тебе. Понятно. Ясно. Проклятие. Проклятие. Приятного аппетита. Присаживайся. Садись. Как дела? Я слышал, вы собираетесь в медовый месяц? Куда вы собрались, когда Юсуф только вернулся? Ты верно услышал. Вернулся, и что с того, Мехмед? Он не поверил. И не поверит. Потому что он меня знает. Поэтому мы решили уехать куда-нибудь подальше. Пусть поволнуется, замучается подозрениями. Поэтому завтра мы уезжаем. Умно. Мехмед, как ты вернул Юсуфа в особняк, так же замани его и туда, куда мы поедем. Это не проблема. Поведется на одно мое слово. Будьте спокойны. Друг, ты извини, но мне не дает покоя одна вещь. Я никак не могу взять в толк. Когда ты в первый раз нам помог, тогда я подумал, что Хавва знает. Я промолчал. Но дело заходит все дальше и дальше. Наши цели нам известны. Но я не могу понять, какая тебе в этом выгода. Ты же Ханжоулу. А соответственно, кузен Юсуфа. Послушай. Ты только что узнал, что ты Ханжоглу. Но несмотря на это, тебе обидно быть не таким, как они. Быть отвергнутым. Я ношу эту фамилию с самого рождения. А что с того?
Между нами нет разницы. Как понимаешь, у нас с тобой одна проблема и одна вражда. Поэтому мы с тобой большие братья, чем с Юсуфом, кузен. Посмотрим, так ли все обстоит на самом деле. Всего доброго. Вы были правы. Наши влюбленные голубки завтра отправляются в медовый месяц. Наверное, они устали от того, что в доме так многолюдно. А мы их слезно просили поселиться здесь. Прошу, господа милости, просим в наш особняк. Приходите, садитесь нам на шею. Надеюсь, они уедут и больше не вернутся. А где дядя? Сказал, что не хочет есть, пошел отдыхать. Приятного аппетита. Сынок, а как же... Ни покоя не осталось, ни порядка. Нужно начать с потолка, правда? Ты найди газету и посмотрим. Ты прав. Погоди, я сейчас принесу. Что это значит? Ты о чем? Вам мало фиктивного брака, так вы теперь в медовый месяц собрались. Вы совсем обезумели, совсем уже заврались. А тебе какое дело? Мы тебя должны спрашивать, куда нам ехать. Нам нужно твое позволение. Поезжай к своей жене. Что здесь происходит? Спросите своего сына. Юсуф? Мама, все в порядке. Самый большой номер. Люкс. Хорошо, отлично. Пусть будет он. Они прибудут завтра к обеду. Спасибо. Спокойной ночи. До свидания. Как дела? Забронировала номер? Самый шикарный. Где? Далеко? Нет. У наших есть отель в Гореме, целая сеть. Так вот, один из них. Самый первоклассный. Вы же Ханжоуглу? Поезжайте, отдохните. Пусть платят до потери пульса. Будет подарком на свадьбу. Тетя, что ты наделала? А с тобой-то что творится? Я на лестнице видела Юсуфа. И? Говорит, выдумали фиктивный брак, а теперь и медовый месяц. Потребовал отчета. Только посмотри. Господин вне себя. Помяни мое слово. Вот увидишь, как он помчится за тобой. Ты так думаешь? Милая, когда не выходила так, как я говорила. Хорошо, я пойду. Илмаз ждет. Хавва. Вы теперь постоянно видитесь? Что ты чувствуешь в эти моменты? Я на 7-м небе от счастья. Все переворачивается в душе.
Знаешь, когда мчишься с горы на машине, у тебя захватывает дух. Так и мое сердце трепещет. Но я останавливаю себя, тетя. Становлюсь непоколебимой. Потому что я не забыла, что он сделал. Не забыла еще. А почему ты спрашиваешь? Зачем? Просто. Ступай к мужу. Иди. Сначала любовь кажется чем-то потрясающим. Но потом она губит тебя, тетя. Она терзает тебя. Ты теряешь рассудок. Теряешь голову. Все. Но если ты спросишь, согласна ли я, согласна ли я еще раз пережить то, что было ради любви, то я соглашусь, тетя. Я также буду любить его. Так же, тетя. Ладно, я пойду. Посмотри на это. Нашли чем заниматься. Позвали бы маляров, и они бы за час управились. Но нет же, у них иные цели. Они добиваются, чтобы Юсуф не уходил, чтобы стоял у них над душой. Мама, у тебя снова давление поднимется. Конечно, поднимется, дочка. Как тут не подняться? Посмотри на этого мальчишку. Говорит, что он тоже Ханжоглу. Как же. А сам только и умеет, что батрачить. Я не знаю, как мы будем жить с ними бок о бок. Вам больше не о чем говорить, кроме как о нас. Займитесь своими делами. Поразительно. В этом особняке у всех язык без костей. У всех. Не расстраивайся. Ты все еще там? Ложись спать, не жди меня.
Что-то не так? Не можешь уснуть? И ты не можешь. Я думаю. И я. Илмаз, я схожу за водой. Хочешь? Постой, я принесу. Нет, Илмаз. Я немного пройдусь. Не волнуйтесь, я займусь делами. Все улажу с покраской и побелкой. Попрошу девочек, чтобы они подготовили спальный гарнитур, что вы выбрали. Тетя, послушай, я полагаюсь на тебя. Пожалуйста, если что-то случится, дай знать. Хавва, не переживай. Лучше вы мне сообщите, когда приедет долгожданный гость. Надеюсь, так оно и будет. Развлекайтесь. Представьте, что вы на отдыхе. Хорошо? Давайте. Удачи вам. Всего доброго. Пока. Созвонимся. Что с тобой? О чем задумался? Или расстраиваешься, что они едут в свадебное путешествие? С чего мне расстраиваться? Они разыгрывают глупый спектакль, ты разве не видишь? А тебя я прошу, прекрати донимать меня. У тебя же совещание, поезжай в офис. Совещание меня не волнует. Оно касается компании, то есть тебя. Я тоже не причастен к компании. Ладно, ты поезжай, я буду позже. Конечно, свободный, милая. Я поехал. Ты куда, сынок? У меня совещание. Пелин, я уже спрашивала. Вы откуда? Мы из Измира, госпожа. Можно тебя на минуту? Хавва продолжает поступать наперекор и назло мне. Я решил поговорить с тобой. Ты 30 лет живешь с нами. Может, ты поймешь меня? О чем речь? Положите конец этим играм. А нет никакой игры. Как ты можешь так поступать? Это дело ничем хорошим не кончится. Что вы творите? Твой брат и Хавва полюбили друг друга. Тебе лучше поскорее смириться с этим, господин. Не грусти. Как я пришел к отцу, чтобы добиться правды, так и Юсуф придет к тебе.
چیزی Говорить. Просто однажды наши пути пересеклись, и только. Оставь, прошу тебя, оставь. Прекрати постоянно лгать мне. Говори, что тебе на самом деле нужно. Знаешь, что мне нужно? Мне нужно поселиться здесь. Здесь. Рядом с твоей спальней. Рядом с тобой. Под самым носом. Мы с женой будем жить здесь. خیرات